Так, ребят, обработали тюленя. Смотрите, какой красивый жир. Такая прелесть. Красный такой, рубиновый. Вот такое вот мясцо. Без жилок, все. Косточка. То есть кости мы поварим. Попробуем, какой будет бульон. Жир, скорее всего, соединим с мясом и сделаем что-то типа котлетосов. И у нас это все плавает, конечно же, с гренландским айсбергом. То есть все это будет мыться. Сейчас у нас 12 часов до 6 утра. Такая вот локальная история. Лютый нордик, Гренландия, тюлени.